Добрый день, предлагаю обзор на вот такой вот камин Electrolux. Ну как бы фактически это просто батарея от электричества, но она, конечно, очень как бы эффектно выглядит, поэтому я обратил внимание. Давайте крупным планом. Пламя выглядит очень натурально и недешево. Возможности какие, какой функционал у камина? Давайте посмотрим. Он в принципе может только изображать пламя и не греть. Вот, при этом вот смотрите, есть еще такой пульт управления. И если мы увеличим звук, то да, вот такая повторяющаяся запись, стилизованная под звук пламени. И да, можно менять громкость, она может быть супер громко, тише и вообще, собственно, беззвучно. Вот. Ну и несложный функционал, собственно, печки из пульта. И вот здесь пальцы можно 1000 и 2000 ватт соответственно. Если у нас отключен звук огня, как сейчас, то, соответственно, мы все слышим звук вентилятора, который выгоняет теплый воздух. Честно говоря, я не чувствую, у меня есть другой обогреватель, тоже на 1000 ватт. И если быть до конца честным, то он греет намного сильнее, чем этот. Я немножко в недоумении, честно говоря. Ну, потому что мой ваттный, 1 киловаттный обогреватель, там руку нельзя вот так держать. А здесь я преспокойно держу руку, то есть как-то странно, где здесь киловатт. Тем не менее, камин выглядит эффектно. И если вот даже он гудит и включить пламя, то вот то, что он гудит, практически незаметно. Как-то пламя перебивает и добавляет уюта. В общем, камин прикольно смотрится, например, с телевизором. Ну и напоследок вот здесь неспроста, допустим, полочка сделана. У нее есть функционал, потому что как бы обогреватель все-таки, горячий воздух идет вверх, и полка со временем нагревается, а если бы не она, то, соответственно, нагревался телевизор. Так что имейте это в виду. Я к тому, что организовываю планировку дома. Имейте в виду, что все, что над камином, будет нагреваться. Ну вот, собственно, и все. Спасибо. Electrolux в дом.